Заряжался с вами. Заряжался, запах. Якумый умырущий миникиоматы. Я как бы с руками на него. То есть в случае, ни в коем случае не вот так, не крутить. То есть я делаю перемещение не на пинка, а руки мои движутся прямолинейно. То есть руки делают вот такое движение, а я делаю перемещение не на и Оно получается, когда я его делаю движением. То есть это рука ребром останавливает его руку в районе локтя и предплечья свободная рука, ну, которая не блокирует меня а от Эми. Я не, ну, как бы не отбиваю ему руку, я все-таки даю как продолжение, то есть ну, этого расслабляется. И та, которая била от идет в путь внизу, эта, которая сначала идет на локоть. Я опускаю большим пальцем, подхватываю его запястье полностью. То есть не делайте вот так, вот полностью возьмите его, чтобы не было здесь зазора вы двигаетесь перемягать. Раз. В сторону него смотрение на него. на И еще раз в сторону вместе с ним. Сели колено под мышку. Руку вложим его запястьем к себе на локоть. Вторым коленом зажимаем плечо. И своей ладонью, которая над его запястьем, раскрываем его запястье ладонью вверх, пальцами от себя. И ребром, ребро его руки ладони зажимаю гейбе свинка та которая укрепляла пальцем ладонью вверх идет ногу подгибаем немножко его чтобы был какой-то рычаг Бицепсом жмем в основание ладони и давим аж так чтобы плечо у ну, его сустав не упирался в татами. а здесь немножко поджимаем то есть тут мы давим тут мы давим и крутимся на затылок после этого вот эта рука похватывает его предплечье, мы его ложим на спину, руку и поднимаем ногу, которая возле головы. То есть я после контроля еще его контролирую. После этого я только встаю. Что некоторые контролируют и сразу поднимаются. То есть это не должно быть привычка. То есть мы должны сделать контроль, а потом уже, после этого мы должны еще встать, но контролировать его. Техника ура. Я делаю выпад под вот 45 градусов к нему как бы за спину. Видите, да, его? контролировать стороны не Свободная рука делает это. После этого вот эта рука идет с поднизу, эта рука уходит. Опять они встречаются две в районе локтя. Та рука, которая била, подхватывает мне запястье. ложит большим пальцем себе на, на ключицу. Здесь отгибаю сгибаю локоть. Присаживаю его. После этого локоть через лоб, моя нога, если стояла здесь, она становится где-то посередине его бедра. И я делаю широкий танк. Колено под мышку, руку на локоть и все то же самое, такой же, же последовательность.